церковь Святого Доната. Она выглядит необычно из-за своей круглой формы, но еще интереснее то, как ее строили. Архитекторы прошлого особо не заморачивались и просто разобрали римский форум, используя античные камни и колонны как фундамент для церкви. Если присмотреться, в стенах можно увидеть куски древних надписей и декора. Рядом возвышается колокольня собора Святой Анастасии. Также в Задаре есть площадь 5 колодцев. Их построили венецианцы, чтобы город мог выжить во время осады турками и иметь запас питьевой воды. Сейчас, конечно, воду оттуда не пьют, но на память оставили. Также обратите внимание на памятник якорям.